Ой, сука! Держись! Еблан, блядь! Ох, сука! Ёбаный в рот. Нормально. Пидор, блядь, ебаный нахуй. Пикни ему, чтобы он остановился, козел. Блять. Педрила, блядь. Классно выехали. Куда мы заехали? Да, да. Холодно очень. Смотри, как вылезает. Ага. Дала пуля. Задел на тварь это. Зеркало оторвало? Да. Стой, стой, стой. Тихо, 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 тихо. Блядь, отпусти тормоз, отпусти тормоз. Ты что, ебанула что ли? Нахуй ты так резко тормозишь-то, блядь, съезжай нахуй. Он больной. Вот этот больной. Он ебанутый дурак. Подари, я говорю, не дам. Он говорит, подари нож. Подари нож. Значит, я говорю, не подарю. Потом, в конце концов, значит, я его спрятал под матрас, когда лег спать. В армии, ну в армии, можете представить, под матрас спрятал. Значит, с утра нет. Я точно понимал, что у него, я тогда только второй день, как я приехал в эту воинскую часть, у меня
Да. Вот дурачок, бля. Надо же такое. Зеркала смотрим мы. Ты зеркала смотри, когда ты открываешь, блядь, что человек любил, блядь. Свободник, ну, клиент так странно относится, типа всем, типа, знает, что кого вообще гуру. В той области он ходит в шортах и карго, знаешь, в карман. Ух ты, ёб твою мать. Копать. Сигнал камеры ДПС. Пришлет нам верный вариант. А мы повторяем варианты. Да. Это либо то, что в Англии печатают законы... Либо выпуск времени того, кто придумал туалет, где было для девушек в пробках. А какого еще